Это третье видео, посвященное скрипу муфты. Вот до этого опыты проводились в режиме 4WD авто, сейчас режим 4WD эко. Также выключу на всякий случай курсовую стабилизацию, чтобы не было лишних сомнений. Включилось. Включаем D. На улице также там 13 градусов. Машина недавно заведенная, еще особо не прогрелась. Пробуем ехать. Скрип на эко тоже присутствует, как вы слышали, при пробуксовке задней оси или передней какой-то. Для чистоты эксперимента давайте на всякий случай включим еще и 4WD лок. Посмотрим, что будет в таком виде. 4WD лок. Что-то на 4WD лок пока нас не особо занесло. Не особо машину буксанула. Ну вот сейчас вот тоже скрип небольшой был с прямым рулем на ровном месте, трогаясь вперед. Вероятно, не особо связано с режимом включения муфты, потому что когда буксуют колеса передние, муфта в любом случае зажимается. Видимо, это и вызывает скрип. Сейчас на этом повороте попробуем повернуть. Также слышен скрип очередной.